Короче, там идет канал, а вон дорожка, реально дорожка. Сейчас мы пойдем на канал, а потом уже пойдем на дорожку. Короче, это обычный канал. Смотри, там что-то торчит. Короче, в этом канале нет ничего интересного. Тут бревна торчат. Пошли на дорожку, там куда-то дорожка ведет. Сейчас мы идем опять по этому каналу, потому что мы нашли там какой-то белый пакет. Да, ой, там, короче, был просто пакет. Сейчас мы идем по этой дорожке. Ну, странно, в Кушарях просто идет дорожка никуда, вот просто никуда. Можно показать, что реально кто-то был, но кто тут будет? В глуши леса по дорожке. Короче, сейчас мы идем, там куча мусора, но тут, похоже, реально были люди, потому что. Пошли дальше, и когда мы реально тут гуляли с друзьями, и, короче, был я, мой младший брат, Дима, Саша, и мы тоже гуляли в этом лесу. Да, она не гуляла, мы видели какую-то девочку, она сидела под деревом и читала книжки. Ну, мы к ней подошли, она на нас накинулась. Мы спрятались за поле, там в Кушарях девочка вот эта. И, короче, не знаю, мы сами не знаем, она в августе появилась и резко. Мы спрятались там за бугор, и в чем прикол, в этом за горбом тоже была яма, как будто гроб, точнее. И, короче, приходит опять эта девочка, только уже в другом облике, и просто нас кидается. Смотрите, черная киса в середине леса. Я думаю, это как-то странно. Там кто-то реально идет. Там только что кто-то в красном прошел. Может, это грибы собирают. Ага. Она была в красной куртке. Там опять прошло. Я же говорю, красная шапочка. В красной куртке, да? Красная шапочка. Вот мы будем обратно. Тут, короче, дорожка в канал идет, но мы уже туда не пойдем. Да я знаю дорогу, наверное. Нет, не знаю. Короче, мы уже идем по дорожке, и тут стоял какой-то чел в красной куртке и во всем белом, только куртка была красная. Кто это мог быть? Короче, мы идем теперь по вот этой дороге, но это явно что дорога, потому что тут ездят машины. Ну, как можно увидеть. Вон там поле, которое я первый раз вижу. Не знаю, наверное, человек просто шел. И сейчас давай куда пойдем? На ту сторону, тут три... Аня! Тут три дороги, куда пойдем? Туда, туда или вон туда? Как сказка. Ладно, пошли прямо. Мне кажется, она самая соковая, потому что там поле стоит. Это, кстати, самое длинное видео, потому что все там по полчаса, точнее, по полминуты, вот так вот. Так что это самое долгое видео, наверное. Вот. Короче, там дорога, но мы туда не идем. Мы идем прямо на поле. Там очень. Мне рассказывала про бабушку, что тут у них был кинотеатр. Но в итоге его заварили. Мы тут недавно с братом лазили, примерно месяц назад. И вон там мы нашли болото. Но мы на болото сейчас не пойдем. Поль, может, еще обратно. Пошли ты в кофту. Да тут ничего страшного нет. Там поле, и там, я думаю, дорожка будет. Тут нет ничего страшного. Вот обычное поле. Просто поле. Ой, то, что тут сейчас кто-то вылезет, да не, бред. Вон там можно дерево не пугаться, оно старое, черное, такое мрачное. В чем прикол? Мы пошли не утром, не в обед, а вечером. Сейчас, то есть 2:30, да, прикольный вечер. По полю, кстати, тоже дорожки идут, но это точно не мы заходили с той стороны. Но мы на поле пойдем? Давай в следующий раз пойдем. Куда? Да пошли, вон там дорожка, пошли, ничего страшного нету. Короче, мы пошли назад, потому что нам стало стрёмно. Ну вы представьте, два несовершенных ребенка, там вот именно на поле вечером, и там идет дальше дорожка, то есть она вообще не кончается. Это красная шапочка проскакала. И тут, да, реально тут человек ходил в красной. Шапочка, красная куртка. В красной куртке и весь белый был. То есть мы иногда тут ходили с Сашей, с Кириллом. Но, ну ладно. И мы, получается, мимо нас, как будто у Саши может быть реально шиза, потому что он такой. И ему все время казалось, что
тут люди вокруг ходят, и как будто кто-то... Сказать, что... Ладно, пошли туда. Нет. Короче, мы не пошли туда. Мы когда-нибудь пойдем. Может быть, завтра, может, когда-нибудь. Могли бы по той сейчас пойти, но она хочет пойти по той дороге, как мы ходили, но мне реально страшно, потому что там типа ямка от гроба маленького, там детская одежда, и там пакет с едой. Это дорога или что? Окей, пошли туда. Кстати, да, тут много деревьев, похоже, они горелые, такое ощущение, они сейчас разрушены. Там как будто человек сгорбленный, а на том поле там как будто взрослый мужчина сидит. На самом деле это дерево. А, это птицы обычные. Вот так выглядит верх. В чем прикол? Полин, Этот, палочка Гарри Поттера. этот верх уже, как мне говорили, 15 лет. 15 лет эти деревья все лысые. Все. В той части леса они зеленеют, в этой вообще не зеленеют. Они 15 лет лысые. Мое не заканчивается, потому что там какие-то палки. Короче, мы сейчас идем к этим палкам, проверим, а потом мы пойдем к маленькому... Это вообще, что это? Паласы какие-то стрёмные. Тут ничего нет, тут просто уголь, камни. А вот это будет интереснее, потому что тут какая-то дверь. Вот. Я хочу это понять, но мне стрёмно. Вдруг там какой-то маньяк в этом подвале сидит. Но мы его откроем в следующем видео. Гора мусора. Гора простого мусора. Так и манит открыть этот погреб или что это такое. Ань, ты сильная. Открой, пожалуйста, этот погреб. Подвал или как его называется. Вот это. Там где еще маньяки так выскачивают. Короче, это просто деревяшка. Можно разворачиваться и идти. Короче, мы идем опять к месту, там, где нашли детскую пижаму, пакет с едой, но мы это не будем трогать. Или что это? Глина. Короче, мы спорили, куда нам идти, и все-таки пошли так, как я сказала. Слышь ты! Потому что, смотри, это мусор, мы через это место проходили. Куда? Ой, блин, ветки в глаза попали. Так, вот, да, это то самое место, так что мы тут идем. Это самая длинная часть, кстати. Здесь в памяти есть, в отличие от меня. Вот, мы пришли. Что мне нравится в этой части, тут трава почему-то зеленая. Хотя ближе сейчас через несколько недель, через 2-3 уже будет зима. И вот мы возвратились опять к этому. На камере плохо видно, Блин, давай но ископаем. тут вот так вот гроб, и тут Подожди, лопата. вот тебе листочек. Сейчас она будет раскапывать. Мне кажется, оттуда наоборот не закопали, а раскопали, мне кажется. Тут что-то торчит. Это что? Это как кусок от одежды. Это сгорелая одежда. Все интереснее становится. Пипец. Все становится. Там еще, смотри, там еще эта тряпка. Вон, смотри, в углу. Не знаю. Вон. Там и несколько. Охренеть. Ну, представьте, вы в лесу, и тут видите маленький Капец, гроб. Как будто гроб. Охренеть. Какой красивый телефон. Тут на камере, Дальше правда... нельзя раскопать. Ага. Тут реально на камере не видно, но в жизни это вот так вот. Гроб. Еще одна тряпка. Смотри, на этом пакете вообще что-то красное. Смотри. Вон, оттенок красного. Это может... Дальше не можем покопать, потому что там либо земля твердая, гроб. либо реально маленький гроб. А вот тут, если присмотреться, Закапываем. тут видно красный оттенок. Тут реально кровь в этом пакете. Охереть. Мне стрёмно. Вот это зажженная одежда. Но это явно для детей, потому что футболочка, точнее штаники эти очень маленькие. Это как бы А вот это пакет с едой, типа, я не знаю. шортики.